обеспечить свободу высказывания, мирных собраний и отменить запрет Меджлиса крымско-татарского народа. И вот как констатировали в МИДе, вопреки требованиям резолюции Генеральной Ассамблеи ООН и многочисленным призывам международного сообщества, Российская Федерация в очередной раз проигнорировала мандат Генеральной Ассамблеи ООН и не предоставила доступ для мониторинговой миссии ООН по правам человека на временно оккупированный полуостров. Там в очередной раз призвали международное сообщество отреагировать на продолжающиеся нарушения и путем усиленного политико-дипломатического и санкционного давления повлиять на оккупанта. И вот в Крыму продолжилось судилище над так называемой красногвардейской группой крымских татар, которых обвиняют в терроризме и участии в запрещенной организации Хизбут Тахрир. И там в очередной раз стало понятно, об этом там говорили адвокаты, что отсутствие защитника во время незаконных обысков крымских татар в оккупированном Крыму стало системой, а в роли понятых часто выступают оперативные сотрудники. Это приводит к тому, что нарушаются права на защиту, даже по сфабрикованным делам невозможно проследить, как происходит обыск. Часто в связи с этим там происходят всякие махинации, подбрасываются всевозможные брошюры. И, как отметил адвокат Назим Шейхмамбетов, пока это только книги, а ведь это могут быть и оружие, и взрывчатые вещества. Вот об этом говорили в суде, там слушали свидетелей. Свидетели обвинения — это следователи оккупационных силовиков, которые проводили обыск. Но как оказалось, что они плохо помнят о тех событиях, которые происходили аж в феврале 2019 года. Я напомню, что именно тогда в Красногвардейском районе в селе Октябрьское были задержаны 3 крымских татар. Это Искендер Абдулганиев, Арсен Абхаиров и Рустем Мирсуинов. Именно их продолжают незаконно судить в оккупационном суде. Новости военные. В Украине успешно прошли испытания неуправляемой авиационной ракеты РС-20. Ее готовила компания «Артем», которая входит в состав Укроборонпрома. Ее сделали по заказу Минобороны. Минобороны — это неуправляемый такой реактивный снаряд воздушного базирования, предназначен для поражения бронированных целей на земле. Его можно использовать не только на вертолетах и самолетах, но также запускать с наземных платформ и даже на десантно-штурмовых катерах использовать. Новость из нашего парламента. Жить по киевскому времени. В Верховной Раде зарегистрировали законопроект, отменяющий сезонный перевод часов и предусматривающий закрепление